<реш> відповідайте за Європу, будь ласка, і за 10 я, заповідей. Я думала, що почнемо з пана Йосипа просто, і тому так, не, цього себе, з вас сиджу цього разу е, В принципі, так. По-перше, коли йдеться про запитання, чи власність. Якщо власність розуміти як економічну діяльність, очевидно, так. Це, я про це не говорю, а тому що це. Ну, To nie moje, ale absolutnie tak, to bardzo ważny jest składnik społecznego życia, a przede wszystkim ewentualnego To, to bez ekonomicznej działalności, bez ekonomicznego progresu, bez ekonomicznego uspichu nie będzie uśmiechu dla jak to jak tak chodzi. Natomiast, jeśli pro, pro e, ostatni komentarz, to ja bym że tu jest, no, na slipki ja rozumiem, pewne nieporozumienie, ponieważ ja zrozumiła w każdym razie występ pana Josypa w taki sposób, że, że, że europejska kultura jest między innymi ufundowana na judeo-chrześcijańskiej. -Judeo tradycji, tak, co nie oznacza, że je, to jest jakby dosłowne um, wykorzystanie, no na przykład e, dekalogu. To prosto, po je e, e, judeo-chrystiański e, religijny Korinth, to jest rzymskie prawo i to jest grecka filozofia, na co wspierają się Europa. Tak. Tak, na tym wspierają się Europa. To nie oznacza, zresztą w dzisiejszym świecie, siochodnisznie, że wszyscy w Europie są chrześcijanie, że wszyscy wyznają dekalog jako coś głównego. E, no, Europa, dzisiejsza Europa, jeśli chodzi o ten religijny aspekt, no, jest bardzo, je, no, bardzo bahato, wielka. Очевидно, что, христиан христиана, мусульмана, але, але, я думаю, что с религиозной точки зрения в Европе, певно, есть десятки, а может и сотни конфессий, церковь и тому подобное. Спасибо. Ну, мне бы хотелось сказать про вот, по, по поводу тезиса о том, что Украина страна неудачник. И тут я могу говорить совершенно ответственно, потому что я как человек, который переехал в Украину 6 лет назад, немножко понимаю, что это такое. Поскольку люди смотрели на меня как на сумасшедшую из-за того, что я ну, вроде как переехала из сыта России в эту несчастную бедную Украину, в которой как бы вообще делать ну, нечего совсем. Да, и, и я понимаю, что ну, это про, в основном такие, такие дискуссии у меня происходили в Крыму, а, но в целом это позиция очень многих людей, которые живут в Украине. А, и это такая, на мой взгляд, незрелая позиция, да, с которой нужно а, с которой нужно работать и. Мы зачастую упускаем вот этот момент, да, что есть некое прошлое такое, да, вот э, обучение в школе, все начинается оттуда, да, это э, детей обучают тому, что вот Украина э, пережила Голодомор, э, что в Украине вот ну, как жить тяжело, и вот сейчас нам тоже тяжело, да, и нужно с этим смириться и как-то жить дальше, вот. Не совсем это как бы вкладываться в ту картину мира, которую мы хотим видеть сейчас, да, с этими новыми ценностями и с формирующейся новой идентичностью. И для себя я сформулировала, чем, чем меня зацепила страна Украина, когда я в нее переехала. Возможно, кому-то это будет полезно для объяснения таких вещей. Я увидела, что, по крайней мере, в отличие от России, в Украине есть, есть возможность создавать что-то своими руками беспрепятственно. Это уже достаточно большой плюс, ну, потому что в России практически ничего невозможно сделать без препятствий. При этом в Украине формируется, ну, и сформировалось некоторое время назад такое параллельное государство, в котором волонтеры, представители общественных организаций, да, активисты, журналисты и так далее, представители общества да, создали такой свой мир, вполне комфортный и удобный в котором там происходят какие-то бурные обсуждения, в котором можно собрать э, деньги на что угодно, там, на, на самолет, на какую-то э, какую установку там, совершенно невозможную, да, в которой обычно государственные бюджеты большие выделяются. В, в этой стране возможно все. Ну, здесь... Очень много таких окон да, в которые можно, или и дверей, в которые можно стучаться, заходить и что-то делать внутри. Вот. Но в этом же есть, конечно, некая опасность, но это уже другой вопрос, да, потому что государство перестало выполнять в какой-то момент свои функции абсолютно. И, в общем, в том числе и по этой причине произошла революция. Вот. И сейчас очень важно не повторить тех ошибок. Вот. Ну, э, Украина ⁇ это не страна неудачная, да? нужно уже понимать, что это э, страна, в которой появились такие э, мощные общественные движения, э, в которой человек сам способен построить э, то будущее, которое ему хочется построить. И вот нужно, наверное, чаще объяснять это и детям в школе, и менять риторику на уровне органов образования, да и культуры. Ну, в общем, да, вопрос, который нужно на самом деле решать, потому что это как раз формирует такую новую идентичность украинца как вполне себе успешного гражданина, да. Мабуть, я продовжу. Пані Богоміло, я думаю, що ось те, коли ми казали, що для частини українців не є європейськими цінностями або невиконанням того, що нас вчили з дитинства або нас вкладали в генах, це те, про що ви сказали, що для якоїсь кількості українців не зрозуміло, як можна в 10 заповідей помістити ті речі, які не співпадають. Ну, В Європі вони є, а в Україні. І тут питання релігійне. Скажімо так, і я погоджуюся. Ось це можливо частина відповіді на те питання, що саме можливо українцям, ну або частині українців не підходить як цінності, але вони повинні бути свої у українців, ті цінності, які будуть ідентифікувати українця як українця, як людину, яка живе на цій території, але більше, більше а вектор буде більше співпадати, наприклад, з вектором європейським. Ну, тобто таким чином. По-друге, те, що стосується ціннісної прерви і там того, що Україна страна там, неуспішних не там людей, які не досягають нічого, або там в них завжди війна, або ще щось відбувається, або їх ділять. Я відповім так: що я погоджуюсь 100%, потрібно вести дуже велику, потужно просвітницьку роботу в цьому напрямку. Тому що якщо сьогодні подивитись, скільки в Україні відомих. Скільки із українців відомих в світі людей Нобелівських лауреатів лише троє, які народилися в Бучичі. Так, це була різна територія в різні часи, але в Бучичі народилося три людини, які є Нобелівськими лауреатами. Хто про це знає? Навіть з нас практично мало хто знає це. А якщо ми зараз піднімемо це питання, побачимо, скільки українців досягли в житті своєму і в Україні, і за кордоном. Великих і реалізувалися, і досягли скажімо так, і багатства і духовного, і як я кажу, і фінансового, то зовсім може змінитися ставлення до України, але ми повинні зрозуміти, це було маніпуляції, це було те, що нагніталося протягом багатьох років. Більше того, ми Україна молода країна. Ну якщо дивитися з точки зору реальності, тобто 23 роки Україна, в принципі, вона існує, і ті, хто сьогодні її просто гвалтують, тобто люди, які дорвалися. До влади або дориваються, або змінюють один одного. Для них немає розуміння того, що для них важлива національна ідентичність українська, для них важлива там те, що відбувається в них дома, тому що вони тут себе відчувають в принципі легіонерами. Вони тут заробляють гроші, викачують ресурси. А їдуть вони їх витрачають зовсім в інших місцях місцях, і вони відправляють туди свої родини і дітей. Тому я би сказав так, що потрібно змінювати це, що мені дуже сподобалось. Що три питання зараз пролунало від людей, які приїхали сьогодні, в принципі, з території. І вони свідомо, мені здається, переїхали саме в Україну, а не в Росію. І ви приїхали в Україну. У мене дуже багато є хлопців, друзів, знайомих, які бізнесмени переїхали в Україну жити, готові прийняти громадянство українське саме з Росії, тому що вони тут відчувають рівень свободи. Більше того, те, що сьогодні переїхало багато людей з Донецької, Луганської області і з Криму, це можливість швидше інтегрувати і поєднати, зробити такий свій новий зовсім підхід. До створення української національної ідентичності нам не по не потрібно зараз тут, мені здається, битися. А навпаки, чим скоріше ми один одного почуємо, послухаємо один одного. Ми випрацюємо це. Ви сказали про про українця господаря. Не повірите, пане Олеже, коли на початку, після майдану відразу, коли зібралися там експерти, ми працювали над тим, яким повинен бути українець, то у нас були різні думки. Ми вивели чотири чотири, скажімо так. Суті, які ми які були випрацьовані багатьма людьми, і ми назвали їх. Українці повинні бути господарями і розуміти, всі повинні, що ми господарі, творці, дипломати і воїни, в принципі, нібито співпадає і те, що стосується того, щоб українці чогось досягли, дивіться, я не на початку сьогоднішнього виступу я сказав про таку тему щастя, і чому я почав займатися питанням щасливих міст і щасливих сел. Бо Бо жодна річ більше не об'єднує людей між собою, ніж бажання щастя. Тобто, але щастя не загального якогось незрозумілого, а від людини до е, загального щастя. Тобто, і, і в цьому випадку для якоїсь частини людей щастям буде його збалансоване або там максимально його. Достаток фінансовий, а для якоїсь частини буде вже людина, яка там духовно розвинена або культурна, як я кажу, ну так е обережно кажу, це буде саме це щастям. Тобто е кожна людина має е своє щастя, яке не заважає іншій людині, і воно фактично знаходиться в цій ціннісній парадигмі там тих десяти заповідей, і в е тій, що сьогодні бачить Європа в та ж сама і світ. Там працюючи над тим, щоб створити спільні умови не просто розвитку окремої країни України як об'єкта якогось там одного з а як суб'єкта, який здатен впливати на розвиток цілі тисячоліття, про які сьогодні в Україні ніхто не говорить. Більше того, буде зараз конференція в вересні. А хто буде від України виступати, про що буде казати, ніхто не знає. А це дуже важливо для того, щоб саме те, що ми рік. Робили те, що був Майдан, те, що відбувається на сході, щоб це все дало можливість не прийти і просити дайте нам щось, а сказати, ми готові дати світу щось і взяти, тобто не лише брати, а віддавати. Ось тільки з цього моменту нас почнуть чути, і Європа там нас почує будь-яка країна. Тому я вважаю, що в нас ну дійсно є прірви, нема. Є непорозуміння, які використовують політики, якими користуються нечесні на руку люди, в тому числі громадські активісти про це сьогодні казалося і говорилося про це. Але, Саме зараз є можливість через такі майданчики почати співпрацювати через конкретні проекти в кожному місті, в кожному регіоні. І е, дякуємо за запрошення, тому що можливість подискутувати, вона додає кожному з нас зараз можливість зрозуміти, де кожен з нас може долучитися і співпрацювати там, і допомогти там і пану Йосифу, пані Катерині, там і тим іншим експертам, які готові працювати саме над цим. Якщо не буде фундаментальною в Україні. Е, в реформуванні України, наприклад, не буде фундаменту, який формується на духовності, культурі, освіті. То без всього цього ми не побудуємо нову, цілісну, єдину, потужну в будь-яких сенсах Україну. Тому що сьогодні, на жаль, реформи всі працюють не над тим, про що ми зараз говоримо, не над змістовними речами, а над поверхневими речами. Дякую. Дякую за запитання. Оскільки запитання були дійсно від людей, переїхавших з сходу до центру. А також тому, що я хочу довести, що я розмовляю не тільки українською мовою, я можу російською відповісти. Я хочу почати з питання о неудачниках. А та модель, яку я пропонував для понимания ситуации и в прошлом, сейчас, и, возможно, даже заглянуть в будущее. Потому что эта модель дала мне возможность в 2008 году за два месяца предсказать войну в Грузии. Это не случайные процессы, которые происходят с разными народами, с разными странами на постсоветском пространстве. То, что было в 1992 году в Молдове, закончилось драмой Приднестровья. То, что в 2008 году было в Грузии, закончилось отторжением Абхазии и Осетии и Южной, и то, что сейчас происходит в Украине, это звенья одной цепи. Я уже пытался сформулировать это в виде авторитарной части мира и демократической. Так вот, что значит неудачники? Я согласен с Сергеем и согласен с предыдущей выступающей с Катериной. В 1991 году многие из нас, моих друзей в Балтии, на Кавказе, и те, кто имели отношение к сопротивлению советской власти в 60-70-е годы, и также те, которые не имели к этому отношения, мы понимали этот конец некоторой формальной коммунизма и империи советской как счастье. Для меня было одинаково счастливо, что и Польша еще раньше сделала этот выбор, то, что наконец Германия объединилась. Я был одинаково счастлив с тем, что Украина стала формально независимой страной, и что мои друзья в Грузии были также этому рады, как и мы и разделяли нашу радость. А для России... То, что сказал Путин на Бухарестском саммите, что самая большая трагедия геополитическая 20 века был развал Советского Союза, это не случайная фраза. И это не Путин ее навязал России. Россия так себя ощущает. Для нее это трагедия. Они привыкли жить в огромной империи, в сильной, большой, которую все боятся. Боятся по-евразийски означает уважают. Да? При этом я сразу хочу сказать, когда я пользуюсь моделью Евразии и Европы, я не вношу никакой оценочной коннотации. Я не говорю, что это хорошо, а то плохо или наоборот. Это просто разное. Одним хорошо там, другим хорошо здесь. Вот вы говорите, считают на востоке Украины, что здесь у нас неудачники. А мы считаем, что там неудачники. Если вообще кто-то мыслит этими категориями удачности или неудачности. Мои друзья, как говорил Сергей, из России не просто приезжают подышать сюда воздухом свободы, они переезжают сюда жить, философы, писатели, потому что там они уже задыхаются. Это еще не все ощущают в России, только небольшая часть. Это каждый выбирает для себя. Право выбора. В нашем ми в мире сейчас нет детерминизма. То, что миллион переехало, пусть в восточной области Украины, но все-таки уехало из этого ужаса, который сегодня там происходит, война и прочее, конца, которые, кстати, подчеркиваю, не видно. И не будет там мира еще очень долго, потому что в этом не заинтересованы, прежде всего, русская власть, российская, чтобы там был мир. Так вот, это вопрос выбора. Кого вы хотите считать неудачниками? Нас или наоборот, тех, которые там остались? И когда мы говорим о ценностях, безусловно, то, что были люди хозяевами когда-то, это и них не Европа сделала, лишила право собственности. Это их коммунистическая форма евразийской идентичности сделала. Какая нам разница, какая у нее форма? Царская, имперская, коммунистическая или сегодняшняя государственно-монополистическая, как говорится, меняется форма. Имперская суть остается контролировать как можно больше, расширяться как можно шире, до тех пор, пока не надорвемся, не потеряем все, потом опять начнем восстанавливаться, потому что нет катарсиса. Германия прошла через Катарсис после жестокого поражения. Мы как-то мирно расстались с нашим прошлым. Мы не прошли через Катарсис, мы не ощутили, кроме некоторых россиян, что это поражение было в холодной войне. И мы до сих пор тащим этот груз за собой в будущее. Он также мешает нам быстро двигаться по нашему выбору европейскому, как и все остальное, что есть в нашей идентичности. Те, что мы не расстались с прошлым, вот эти четыре закона, которые приняты недавно, это еще одно свидетельство, может быть, не очень четкое и внятное, что мы хотим все-таки расстаться с нашим коммунистическим и имперским прошлым. Пусть нас считают неудачниками, на здоровье. Но по поводу собственности это очень важно, потому что одна из заповедей. Я вовсе не утверждал, что Европа живет десятью заповедями. С чего вы это взяли? Я сказал, что европейские ценности построены, у них в основе три тысячи лет были положены вот эти иудео-христианские ценности религиозные. Также Баумила меня правильно дополнила, что также римское право и философия, и эстетика Древней Греции. Это синтез вот этих трех начал. Но, неусомненно, иудео-христианские ценности, эти заповеди являются важным базовым элементом, одним из краеугольных камней, лежащих в фундаменте европейской цивилизации. О них уже многие вообще забыли, о них уже не думают, но они живут ими. Вот мы делали семинар по европейскому лагерю, как сделать европейскую атмосферу и окунуться туда вместе с детьми, особенно из перемещенных семей, для того, чтобы ощутить, а что такое Европа. И мы пригласили немку, я попросил посла немецкого, дайте нам кого-то европейца, потому что мы все евразийцы, и частично только европейцы, дайте, чтобы нам вообще сказала, мы правильно делали или нет. Она побыла день у нас на семинаре, и сказала, Господи, да мы вообще об этом не думаем, о том, что вы думаете, что вы строите. Правильно, они живут этим. Вот как европейских детей учат не воровать? Никто вам из европейцев этого не скажет. Они рождаются в среде, где воровство является отклонением от нормы, а не нормой, как у нас. Они рождаются в этой среде, они развиваются в этой среде, воспитываются в этой среде, и они такими вырастают. Очень важная среда, я уже говорил, что это социальная воспитательная функция, а не врожденная генетическая. Меня вдохновляет, я понимаю, что это очень тяжелый путь, который мы себе затеяли. Но и меня вдохновляют те 4 миллиона украинцев, которые 125 лет назад уехали в Америку и в Канаду, они уехали из зоны евразийской идентичности. Через второе, третье поколение, они стали неотличимы по идентичности, но при этом сохранили свои национальные черты, этнические и религиозные. Кто хотел, тот сохранил. Некоторые ассимилировались и в этом отношении. Но то, что они все имеют теперь европейскую идентичность, в этом нет сомнений. Для них закон важен, для них важно чувство частной собственности, о чем вы сказали, потому что это один из краеугольных камней европейской цивилизации. Посмотрите, что творилось в Европе в 19 веке, в 20 веке войны, а собственность потом все равно возвращается. Это один из важнейших основ. У нас нет. В Евразии всегда собственность не являлась ценностью. Ее можно было в любой момент отобрать, неважно кто это делал, царь, советская власть или... Президент Путин можно было отобрать, подарить, потом опять отобрать и опять подарить. А частная жизнь, то, что называется правеси в Европе, вот этот наш микромир, куда никто не имеет права вторгаться, и прежде всего государство. Вот эта граница, до которой государство, а это мое. И никто не имеет права нарушать эту границу. Ни сосед, ни даже член семьи, ни тем более государство. На Востоке вообще не существует этого понятия что такое частная жизнь. Все могут в него влезть ногами, руками, еще чем-то и нарушить его в любой момент. Вы не хотите этих ценностей? Это ваш выбор. Это ваш выбор. Вы говорите о бездержках, а вот гомосексуальные браки. Ну, Господи, ну что это, доминанта сегодняшнего западного мира? У каждого процесса есть издержки. Вот был мультикультурализм, такая важная ценность в Европе. И потом мы видим, как три руководителя страны, и Ангела Меркель, и французский президент, и Камерон, по-моему, говорят, да, что-то мы заигрались в этот мультикультурализм, мы, скорее всего, это что-то не то. Господи, да нам бы эти проблемы, которые есть сегодня в Европе. А австрийский, австралийский премьер сказал прямо, мы страна иммигрантов. Пожалуйста, приезжайте, но мы христианская страна, у нас есть наши ценности. Если вы хотите жить в нашей стране, пользоваться вот завоеваниями нашей цивилизации, разделите эти ценности. Или не приезжайте, вот Бог, вот порог. Или вы живете по нашим правилам. То, что европейцы не в состоянии сегодня сказать тем, кто приезжает для того, чтобы разрушать европейскую идентичность, они принимают их и вот привечают. Меня поразило в Голландии, в небольшом городке, где в полдень звонит колокол уже там 300 или 400 лет. Мусульманская община, понятно, радикальная, я не против мусульман, я дружу с ними, потребовала, что им это мешает, это нарушает их идентичность, это нарушает их религиозные права. И мэрия, она в полном серьезе, как мы говорим, рассматривает вопрос, действительно, мы нарушаем их идентичность, может, мы прекратим, но это же абсурд. Не надо доводить до абсурда, не надо считать издержки мейнстримом европейской цивилизации, а они есть везде, но то, на чем она стоит, вот те ценности, о которых говорила Богомила, это же действительно для нас важно. Я проводил семинар и лагерь в Грузии, где всего 6 лет к тому времени Саакашвили достаточно грубо проводил реформы. В правильном направлении, но достаточно грубыми мерами, нарушая законы, и в конце лагеря надо рассчитаться с местными воспитателями, мы всегда это делаем как? Наличными, кешем, да, они отказались. Они отказались, не сказали нет, договор на карточку, мы уплатим налоги. За 6 лет их научили жить в этом отношении как европейских людей. Боже, где в Грузии, где вообще никогда не было чего-то отличного, кроме коррупции? А дети наши... Вот я, меня везли в Вашингтоне выступать в украинскую церковь перед общиной. И женщина, которая вела, работница посольства, сказала, наши дети учатся в американской школе, ну, им там 10-11 лет. Не дай бог, мы поворачиваем не там, они а устраивают истерику, не можно тут повертаты. Бумажку нельзя выбросить в окно, они а устраивают еще одну истерику, не можно выкидать из сметя. Чему не можно? Вчитель так сказал. Ну, что вы хотите? Если дети смогут научиться этим простым правилам, которые сформулировал когда-то мудрец Гилель Старший, не делай другому то, чего ты не хочешь, чтобы делали тебе. И все. Вот на чем стоит европейская цивилизация. И в этом всем европейские ценности. Любая из 30-40 ценностей может быть сведена к этому. И права человека, и чувство собственного достоинства, и индивидуализм, и солидарность и социальный мир, основанный на социальном партнерстве, все это выводится из самых простых вещей. Если мы не вернемся к простым вещам, мы никогда не построим у себя европейские ценности. Я хотела бы очень поблагодарить всем сегодняшним панелистам, поблагодарить аудиторию. Если у вас остались вопросы, то я уверена, что после завершения, возможно, будет там 5-10 минут на формальном общении. и На саме завершення хотіла напевно зауважити те, що е, важлива річ, як мені здається, прозвучала сьогодні, це про те, що ця нова національна ідентичність, по-перше, є дійсно важливим питанням на порядку денному, яку варто обговорювати, над якою варто думати, сперечатися і е, доходити певних консенсусів або не консенсусів, що це є процес і він триває, і мені здається. Мені видається, що це надзвичайно позитивний момент. Мені також видається, що важливим є той момент, про який зуважив пан Сергій, про те, що така велика кількість внутрішніх переселенців може сприйматися не лише як проблема, як це переважно про це йдеться в наших медіа, а також як великий шанс. Надзвичайної, пришвидшеної внутрішньої інтеграції, можливості порозуміння швидшого і ближчого, і також можливості мати ширші рамки, якісь ширші кордони цієї нової національної ідентичності. Я дуже вдячна пану Йосифу за це момент освіти, за те, що цінності є результатом освіти з ними. Ну, не народжуються в сенсі та біологічному, що вони виховуються, і що напевно одним з найважливіших пріоритетів сьогоднішньої України, очевидно, має бути освіта причому освіта середня і початкова, тобто ми маємо. Поміняти і маємо звернути велику увагу на те, якого громадянина яку людину виховує сьогодні середня школа, і почати ці зміни уже просто зараз. Я дуже вдячна Катерині за питання свободи і внутрішньої свободи, тому що дійсно не лише від Росії Україна відрізняється сьогодні тим, але для самої України дуже важливо, що свобода, причому свобода все таки все-таки за законом та секулярна свобода, свобода, яка будується на праві, яка має будуватися на верховенстві права, це те, що можливо не дуже ефективно, але починає працювати в Україні. Ми будемо да, сподіватися, що це так і буде далі. І е, на сам кінець, я хочу ще раз нагадати нам і підкреслити цитату з пані Богоміли про те, що. Е, Європа цінність велика Європи і, можливо, урок такий Європи для нас, для України, в тому, що Європа вміє жити з кризами, переживати різноманітні кризи і різноманітні конфлікти, але розвиватися і рухатися далі.